Салам алейкум, хурматли милләттәштәр, һаумыгыз, дуслар. Здравствуйте, уважаемые подписчики моего канала. Сегодня у нас в гостях в очередной раз наш хороший друг Мурат Хадрят Хайбуллин, эксперт по межконфессиональным отношениям, психолог, ну и религиозный деятель, уважаемый в Казани человек. Салам алейкум, Мурат Хадрят. Валейкум ассалам рахматуллахи баракату. Скажу сразу, в широких таких кругах меня больше как арабиста знают. Ну, в принципе, все, что ты упомянул, это тоже есть. Да, кто не знает, Ишмурат Хазрат, он автор многих книг. И сейчас в последнее время даже раньше, если они выходили там по тематике изучения арабского языка, исламской литературы, сейчас даже художественно начал писать. То Алла бирге, в будущем в библиотеках будем читать твои книги. Сегодня я хотел поговорить, Ишмурат Хазрат, по поводу праздника, так называемого сегодня в Республике Башкортостан. Он будет как праздник отмечаться, но является ли он на самом деле праздником для нас, вот об этом поговорим. Это 11 октября, День Республики, День суверенитета, еще буквально недавно он так назывался, День суверенитета Республики Башкортостан, потом слово суверенитет убрали, остался просто День Республики. 34 года назад, 11 октября 1990 года, на свет появилась Третья Башкирская Республика. Многие почему спросят, наверное, почему третья. Ну, если периодически смотреть, то Первая Башкирская Республика появилась 15 ноября 1917 года. Это Республика Башкортостан, республика, которую основал Заки Валиди и его соратники. Следующая республика была Советская социалистическая, БАССР, Башкирская автономная Советская социалистическая республика, которая образовалась в результате соглашения между правительством Башкортостан и советским правительством 20 марта 1919 года. Это уже была Советская республика. И 11 октября 1990 года в результате провозглашения суверенитета образовалась Третья Башкирская Республика, Республика Башкортостан, которая сегодня на данный момент и существует. Вот хотел бы я поговорить с тобой, Ишмурат Хазрят, об этой республике, о том, что нам дало 11 октября вообще для нашей республики, вот это вот провозглашение суверенитета, что этот суверенитет, ну такой куцый, обрезанный, конечно, но все же, что он нам дал, что мы сейчас имеем на данный момент, что нас ждет в будущем, нашу республику. Вот давай начнем с первого, да, то есть вопроса, как ты на твой момент, как вообще сыграл вот этот вот суверенитет, федерализм так называемый, какие-то полномочия нам дали там в 90-х годах. Как ты считаешь, вот хорошо это было или плохо республики? Да. Во-первых, приветствую зрителей канала. Многие из зрителей, я думаю, у нас общие, и тебя, и меня смотрят. Ассаламу алейкум, тебе тоже. Насчет суверенитета, вот, если можно такой термин ввести, да, наверное, мы как раз и являемся поколением вот этого суверенитета. Как раз вот мы пока не знали этого слова в детстве, потом начали о нем говорить по телевизору, в газетах, там, в школе, в университетах и так далее, и так далее. Вот, я считаю, что вот это событие, сыграло очень важную роль в формировании тех взрослых людей, моего поколения, твоего, которые сегодня живут, действуют, какие-то идеи несут. Потому что с объявлением вот этого суверенитета, в принципе, в Башкортостане поменялось многое. Для того, чтобы вот понять, да, немного, мы же всегда к сравнениям прибегаем. Вот когда у меня сын, подросток, спрашивает, как было там в годы суверенитета, чем отличался, я начинаю так рассказывать, на понятном ему уровне. И знаешь, я сам иногда сильно удивляюсь, насколько, это было необычно. Это сегодня даже вот не то, что каким-то подросткам, даже когда взрослым
не башкортостанцам, я про это рассказываю, они очень удивляются. Я сам вот делаю с ними вывод, что мы в какой-то абсолютно другой реальности жили. Например, я рассказывал чеченцам, близким ингушам, что когда началась первая кампания, в школе к нам в класс заходит учитель, да, ну, тогда мы в 10 классе были, и задает такой вопрос. Так, парни, кто поедет помогать чеченцам? Слышали же, да, новость? Я вот спрашиваю у людей, ну, вы сегодня не то, что там подобные, но хотя бы что-то близкое вообще можете представить? Вот где-нибудь учитель, вот ваш учитель близкий, кому вы доверяете, он вам доверяет, не то, что где-то в школе, в классе, а у себя на кухне, чтобы вот эти слова произнес. То есть мы вообще в другой реальности оказались. Полномочий, ну, вот если такой же пример из этой же школы вспомнить, кстати говоря, привет всем гимназистам, гимназия первое имени Рами Гарипова. Вот даже на уровне этой школы, гимназии, и учителя, и ученики, директор, он, ну, действовал уже как человек, живущий в такой измененной республике. Вот я помню, недавно смотрел в Ютубе и нашел одно видео, где директор на тот момент, Умутбаев у нас был, да, говорил, что теперь мы можем заключать какие-то договора, соглашения, мы можем своих там учеников, студентов отправлять в Турцию. И, внимание, интересный момент, ну, для меня интересный. Мы, говорит, должны также отправлять своих воспитанников в арабские страны, потому что башкиры, башкирский язык тесно связан, ну, с исламом, с арабами. У нас очень много арабских слов. То есть международные связи, которые налаживал тогда Башкортостан, да, о них мог даже говорить директор какой-нибудь школы. Вот я еще раз спрашиваю, у вас, у зрителей, вы можете представить, чтобы сегодня какой-нибудь директор школы сидел бы, размышлял бы на какие-то вот такие вопросы. Кстати говоря, еще один пример, он даже более, наверное, такой удивительный. Корреспонденты из Башкортостана ездили в Чечню, да, встречались с Шамилем Басаевым, там фотографировались рядом с ним, ну, развернув флаг Башкортостана. То есть люди, пресса, учителя, ну и вообще в целом население вело себя так, как будто они жили в такой независимой стране, которой не нужно согласовывать каждое свое действие, дыхание с центром. Я бы добавил здесь то, что многие, наверное, не знают, для многих, может быть, будет это удивительно, то, что Муртаза Рахимов отправлял гуманитарную помощь чеченцам в те времена достаточно большую, там целые, скажем, там вереницы машин уезжали туда с гуманитарной помощью для чеченцев. Поэтому вообще, как бы тогда поддержка чеченцев в 90-х годах была очень сильная, чеченского национально-освободительного движения. И я помню, когда у меня один из лучших моих друзей, русский, да, Женя звали его, мы как-то вместе с ним шли, я помню, в Салавате на автовокзале, и подходит к нам два башкира, мне говорят, ин башкорт мы, что ты, говорит, с русским ходишь, говорит. Сейчас, говорит, там, говорит, наши чеченцы, говорит, наши братья чеченцы, говорит, сейчас с русскими, говорит, воюют, а ты, говорит, с русскими здесь ходишь. Вот такой момент я помню. Так что, да, было все это, и действительно мы жили, как бы, можно сказать, в полной такой, как бы, независимой стране. И я помню, у нас были свои, допустим, ну, просто как элемент того, что у нас, можно сказать, было свое собственное государство, да, это был Национальный банк башкирский, потом преобразованный в Уралсиб. У нас были свои башкирские авиалинии, БАИ, кто, может, помнит, какое у нас было. И перелеты из Уфы можно было летать, во многие страны мира мы летали. И вот эта знаменитая, печально знаменитая трагедия, помните, наверное, когда разбился самолет с башкирскими детьми в небе в Германии. Вот тогда башкирские авиалинии как раз летали по всему миру, в Германию, в то же самое рейсы. А сегодня у нас максимум там бывшие союзные республики, куда-то мы летаем, или
в Армению, вот там, допустим, рейс открыт. Вот. Поэтому, да, Все это нужно почему вспоминать, потому что, ну, во-первых, вот, как я сказал, то поколение, которое недавно родилось, оно ну, не понимает вообще ни слова и ни событий, которые могли бы иметь место, если бы этот суверенитет ну, продолжался. Это, во-первых. Во-вторых, ну, люди, вот нам тоже немножко вспомнить, как это было и как, в принципе, может быть. Это потому что сегодня такие люди ну, бывают, которые задают вопрос, а чего вам не хватает? Вам что, запрещают язык, что ли, изучать? У вас что там? излюбленный ответ русских. Да, да, да. Ну, я вообще даже сравнивать, на каком уровне давался башкирский язык и как он сейчас дается, это только глупый человек, который, ну, никогда не был в теме. Я учился по книгам, кстати говоря, вот химии, физики на башкирском языке. Я специально брал, просто, ну, был такой момент, я переехал из поселка в другой поселок, в башкирский. У меня башкирский страдал. Ну, как бы говорили мы дома, конечно, на башкирском. Никогда у нас дома на русском не говорили. Но вот из-за школы я начал очень много слов смешивать русских в своем языке. И как-то меня это немножко обидело. И я решил изучить башкирский прямо на таком уровне. И когда так вот выбор стоял, брать химию на башкирском или русском, я брал на башкирском. Вот благодаря этому я очень хорошо подтянул. То есть, а сегодня, вот, кстати говоря, я не знаю ответа на этот вопрос. Кто из детей в какой школе химию, физику, там, 7, 8, 9 класса изучает на башкирском? Вообще есть такое явление? Такого уже не осталось. Такое было, действительно было. Мало того, как бы я напомню, что у нас во время вот этого, ну, надо сказать, да, правду, что у нас это был такой, скажем так, суверенитет. Суверенитет вообще, если кто не знает, это слово, это, ну, независимость, отделение. Суверенитет у нас, он был такой экономический, скажем так, но не политический. И благодаря этому экономическому суверенитету мы большую часть доходов оставляли у себя в республике. Эти деньги шли на газификацию, на дороги, на развитие инфраструктуры. То есть Республика Башкортостан, я помню, тогда очень сильно скаканула, потому что если брать по показателям социально-экономического обеспечения Башкирской автономной Советской Республики советского времени, он был где-то там в конце практически, внизу списка. И до нас ничего не доходило, таких элементарных вещей, которые были там, ну, допустим, в той же самой Москве. Потом, при уже суверенитете, у нас много что появилось, и много начало вкладываться в развитие. И потом, я помню, как-то даже мне там челябинские ребята говорили, вот, говорит, приезжаешь, говорит, в Башкортостан, говорит, только переезжаешь, говорит, границу Башкортостана, и там дороги, говорит, как бы красивые дома, ну, все круто. Башнефть тогда платила огромные зарплаты своим работникам. Это считалось очень круто работать в Башнефти. Я помню, Салават нефтеоргсинтез, такой комбинат, один из самых крупнейших нефтехимических комбинатов в Европе. Ну, Салават от моего дома очень недалеко, 50 километров. И было за счастье устроиться туда на работу. Потому что там платили очень хорошие деньги. Сегодня там денег не платят, потому что ее скупили москвичи, они устанавливают там, да, то же самое в Башнефти. Очень все, говорит, зарплаты очень сильно в 2 или в 3 раза даже упали. Это вот результат того, когда ты сам управляешь своими деньгами и когда кто-то управляет за тебя. Хорошо, что ты вот эту тему затронул. Какое имя прилагательное добавлять к суверенитету, да? Экономический суверенитет, ну, это хорошо. В принципе, в жизни все взаимосвязано. Там, экономика, политика, культура и так далее. Кстати говоря, я думаю, можно еще добавить, что был полный культурный суверенитет. Я не думаю, что какой-нибудь Башдрамтеатр, там, опера, ну, что угодно, да, все, что к этой сфере относится, как-то согласовывали вот, свою продукцию с Москвой. Сегодня же и этого нет, да?
Вот. Я думаю, некоторые учебники, кстати говоря, в школе, насколько вот я знаю, тоже изучал вопрос, почему и башкирский тоже не вносят в программу. Они говорят, что эти книги не прошли согласование, да, с Москвой, с Минобром. Я так подозреваю, много книг так проходило. И Да, никакого согласования на тот момент не было. Действительно, им да, по этим учебникам мы узнали, многие простые дети, школьники, башкиры узнали имена там Заки Валиди, Алдар Батыра, там, да, Мулаяна Халикова и так далее. Знали только одного Салат Юлаева практически, да, то есть мало кто знал там про Киндзю Арасланова, я помню, потом снялся такой многосерийный х- фильм, сериал, на Башки по БСТ показывали. Я-то с удивлением смотрел там про Киндзю Арасланова. был учебник у нас, кстати, из Стана вел, да, но я имени не помню, этого Агая. Даже если бы помнил, я бы не сказал, потому что сейчас, как мы в другой реальности живем, помню, на уроке он э, говорил про присоединение. Вот, говорят, добровольное присоединение Башкортостана к России. Давайте, говорят, вещи своими именами назвать. Это, говорит, добровольно-принудительное присоединение. То есть вот так велись уроки. Вот так, ребята, вот это есть суверенитет. Вот примерно как выглядели бы ваши школы, ваши учебники, ваша культура, если бы хотя бы вот такой суверенитет усеченный действовал. Сегодня, ну, Россия сидит, возмущается даже учебниками там, Казахстана, Таджикистана, да. Я там смотрел, ну, казахи, таджики, когда начинают вещи своими именами называть, про оккупацию, про беспредел, который творился в Туркестане, да, вот Россия возмущается. То есть не то, что они уже там нам что-то диктуют, как нам учиться, какие правильные книги читать, ну, правильные в кавычках, они еще и какими-то республиками Центральной Азии возмущаются, что у них, видите ли, в программе такие вещи. Получается, если сделать вывод по тому, что было у нас, то реальный федерализм как таковой, он, в принципе, несет благо, если он действительно реальный, настоящий, когда там каждый регион, каждый субъект этой федерации у себя там имеет достаточно полномочий для того, чтобы самим управлять своей политикой, своей культурой, своим языком и так далее, и так далее. Но пришел Путин, и у нас все это отобрали. Очень быстро начали сворачивать, а находящийся у власти Муртаза Рахимов тогда, скажем так, для того, чтобы усидеть у власти как можно дольше, вынужден был, скажем так, сдавать вот эти наши полномочия все, сдавать все наши предприятия, которые были тем же самым олигархом. Я знаю, что очень много это проходило под давлением Москвы. И мы когда разговаривали с очень близкими к Муртазе Рахимову людьми, они говорили, вот, допустим, тот же самый Башнефть, это результат того, что когда на выборах 2003 года Москва засунула своего человека Веремеенко, и Веремеенко это был олигарх на тот момент, имел очень много денег, плюс еще Сафин, там, когда он выбыл из предвыборной гонки, попросил своих сторонников голосовать за Веремеенко. И там все шло ко второму туру, да, то есть не все шло, а второй тур назначен был. Вот, и Муртаза Рахимов реально побоялся потерять власть в республике. Ну, вполне возможно, ну, не демократично выглядит, да. Но давайте представим, что если бы пришел бы московский олигарх Веремеенко, вот этот вот человек, к власти в республике. Опять прервалось. Да, да, ага. Представим, если бы Да, вот представим, что если бы он пришел бы к власти в республике, было бы тогда хорошо. Уже в 2003 году москвичи бы пришли бы к власти. И уже тогда бы начали бы нас грабить. Вот. Тогда еще Муртаза Рахимов через договоренности с Москвой, с Путиным смог продлить себе срок, но взамен пообещал отдать Башнефть. Башнефть мы, говорит, тянули как могли, не отдавали. До 2008 года, что ли, 2007 года мы, говорит, не отдавали, не отдавали. А потом, говорит, просто взяли, говорит, и продали его АФК-системе. Так. И это, говорит, очень сильно разозлило Москву, говорит, и вот в 2010 году его как бы
Вот. То есть пришел Путин и начал у нас все отнимать. Прекратил договор прекратил, скажем так, пользоваться вообще договор, да, наш этот федеративный договор, который подписывал Башкортостан с Российской Федерацией 94 года. Он прекратил свое существование, его не стали продлевать. Соответственно, все договоренности, которые у нас были, они были аннулированы со стороны Москвы. Потом мы помним, у нас там началось давление на, ну, начали отнимать наши там экономические, потом начали запрещать. Помню даже, кто не помнит, в 90-х годах была партия, Башкирская национальная партия называлась. Потом она переименовалась в Башкирскую народную партию. Эта партия призывала к независимости. Тогда это было нормально. И сейчас, если об этом скажешь, там, ну, у всех не поверят. А так действительно, как бы они открыто говорили, что нам, Башкортостану, нужно отделяться. Сейчас такое, наверное, вообще невозможно. И вот мы сейчас имеем то, что сейчас имеем. То есть у нас даже президента не осталось, остался какой-то глава. А все отобрали. Обычного министра в правительстве Республики Башкортостан нужно согласовывать с Москвой. Нами управляют, то есть здесь стоят такие силовые структуры федерального центра, которые полностью контролируют, такие как прокуратура, Следственный комитет, ФСБ, МВД. Все это подчиняется непосредственно Москве. Вот как ты считаешь, на сегодняшний момент мы в каком состоянии находимся? Ну, это балаган. По поводу согласования, ну, вот даже из круга своих знакомых, мы же знаем, даже если условно какой-нибудь директор какой-нибудь крупной школы, да, там, декан, для того, чтобы его согласовали, что он делает? Правильно, он ездит в Москву. Вот так же происходит. Согласование, оно ведь не только на уровне... Ладно бы были какие-то министры, там, не говорим уже о самом главе. Но вот действительно, мы знаем, что люди, которые там условно хотят стать главой Учелинского района, да, они ездят в Москву, потому что в Москве есть какой-то там человечек, у этого человечка какой-то человечек выше, ну и так далее, и так далее. Тут так происходит. Понятно, что Москва там всех башкир авторитетных не знает, но они вот так и действуют. Съездил кому-то, тот дядя как бы кивнул головой, да, наш парень не подведет, и вот так вот согласовывается. Но это, и вообще я считаю, это действительно балаган. То есть, как меня Руслан всегда вот удивляет, когда начинается какая-нибудь беготня вокруг вот таких выборов. Типа вот, там избирательная кампания, нам сказали, что вот мы можем там посодействовать. Даже ко мне когда-то обращались, там у тебя же парни есть, тебя слушают, а давай ему там или выступишь, парни твои помогут, поездят, что-то там по деревням. Вообще, вы верите в то, что можно таким образом кого-то куда-то продвинуть, что ли? Нет, все делается через Москву. Вот. Насчет суверенитета. Кстати говоря, в башкирском языке есть такое выражение, что даже от суверенитета даже буква «С» не осталось. Ну, так вот башкиры говорят, если вообще полностью пропало, даже первой буквы не осталось. В этом случае, по-моему, это надо понимать именно дословно. Почему? Потому что я слышал от некоторых чиновников, что вот из Москвы приходит какой-то вокабуляр, лексикон чиновника, в котором не должно быть таких-то слов. Слышал, наверное, про суверенитет, они не должны говорить вообще ни в каком виде. Они не должны говорить «заки валиди». Но там есть не только слова, есть имена, может, еще что-то. Вот слово «суверенитет», получается, полностью вычеркнули. Это легко проверить. Просто зайдите в официальные сайты, полистайте газеты. Я уже молчу про какие-нибудь там каналы, БСТ, да? Вот слово «суверенитет». Ты знаешь, кстати, Руслан, Радий Фаритович Хабиров, каким образом слово «суверенитет» используется? Значит, он пишет у себя «технологический суверенитет». Вот мы же говорим про эти имена прилагательные. Какие бывают суверенитет, экономический, культурный. Вот он такое словосочетание «технологический суверенитет».
Причем он это не в привязке к Башкортостану говорит, а вот типа Россия, импортозамещение и так далее. Такой якобы Россия каким-то образом обретет там суверенитет. Ну или если говорить, то говорит про суверенитет России. Вот якобы на СВО мы отстаиваем суверенитет России, да, место в мире и так далее. То есть вот так. Кстати, вот про символы. Помнишь, наверное, да, в парке Матросова возле Белого дома есть такой камень, на котором написано: здесь будет установлена стела в честь принятия декларации о государственном суверенитете по улице Заки-Валиди. Парк такой. Помнишь, наверное, да? Вот. И так, его так и не смогли установить, этот стелу. И вот сегодня памятник. Какой памятник? Камень, да, простой камень поминания. Он так и стоит. Это показатель. Да, до сих пор еще стоит, если не демонтировали, конечно, насколько я знаю. Последний раз стоял, и мы раньше ходили к нему туда, цветы раньше на 11 октября, там собирались обычно. Вообще там очень часто проходили либо события, связанные с 11 октября. То есть общественность башкирская движение собиралась именно там. Как бы показатель того, что вот здесь должна была стоять стелла, вот эта вот, которую обещали, так ее и не установили. И сейчас уже и не установят при этом режиме. Вот касаемо символов, вот представь, что если бы он стоял бы, ну, вот эта стела большая какая-нибудь, величественная, там, посвященная суверенитету Республики Казахстан, и было бы тяжело сносить его сейчас властям. То есть люди бы как-то пытались бы защищать. Но вот по поводу символов. Сейчас идет очень такая страшная, я бы назвал бы, да, кампания по уничтожению башкирской истории, башкирских лиц, которые так дороги для башкирского народа. То есть вот идет развенчивание культа, ну, даже не культа, развенчивание истории Заки-Валиди. Вот началось с того, что сняли памятник, бюст в Санкт-Петербургском университете, потом дошло это до Башкортостана, сняли, демонтировали бюст и вообще сквер вообще Заки-Валиди в Сибае, наврав всем, что будет здесь реконструкция, просто мы сейчас заменим, все починим, покрасим и потом снова все восстановим. Брали, ничего нету. Потом то же самое произошло в Тимясово, первой столице Башкортостана. Там во дворе этого дома-музея, где заседало правительство Башкортостана, сейчас там музей, там стоял бюст Заки-Валиди. Вот тоже убрали, якобы реконструкция до сих пор. Его должны были, эту реконструкцию, закончить еще год назад, летом прошлого года. До сих пор ничего не закончили, и бюста нету до сих пор. И, скорее всего, его и не будет. Это все под предлогом реконструкции, все это убирается. И буквально недавно убрали табличку Заки-Валиди с библиотеки Заки-Валиди в Уфе, бывшей библиотекой имени Крупской. Убрали, все тоже под словом того, что идет реконструкция, идет ремонт, вот мы ее вернем обязательно когда-нибудь, и все, ее нету, этой таблички. Я помню, мы к этой табличке тоже раньше собирались, да, как-то там речи говорили, цветы там ложили. Этой таблички убрали уже, всё, нету. И вот сейчас идет, начинается демонтаж, в ноябре начнется демонтаж памятнику Салавату Юлаеву. Вот на твой взгляд, какие угрозы, вернут ли действительно памятник на место или нет? И что вообще происходит? Во-первых, про вот этот вокабуляр, лексикон чиновников, где не должно быть определенных слов. Но человек, который эту информацию передавал, он как бы немногословен. Вот эти два только примера он привел: суверенитет и Заки-Валиди. Что-то мне подсказывает, что туда или тогда еще, или вот недавно, наверное, внесли имя Салавата Юлаева. Что-то мне подсказывает. Я просто думаю, тихонько они воспитают таких чиновников, которые вообще не будут произносить имя Салавата Юлаева. Что касается памятника, я про это, Руслан, делал отдельное видео, в котором я объяснял, кто есть Салават для башкир. Вот народ всегда живет либо историей, либо какими-то фактами, да, даже какими-то мемами.
в более мелких структурах, типа компания, это называется корпоративная культура. Вот что-то такое есть и у башкир, да, мы всегда руководствуемся какими-то такими ну, сигналами невербальными. Для башкир Салават Юлаев это что-то чуть более реалистичнее, чем Урал-Батыр. Если вот Урал-Батыр это эпос, ну, сказка, которую вот рассказывают детям, да, мифический, но Салават же это реальный персонаж. Но все равно вот эта мифологизация и легенда таких людей, она воспитывает целые поколения. Очень странно, что Салават Юлаева вообще, ну, превратили в памятник. И вот на героике Салавата Юлаева воспитывались целые поколения. Вот меня всегда удивляло вот это с их стороны, да, ошибка коммунистов, промах. Если они хотели воспитать советский народ, то есть советскую нацию, каким образом они так взяли, героизировав Салавата, там, назвав его именем дивизии, да, дивизию, по-моему, да? Район, хоккейный клуб и так далее. Целый город. Ну, не только я, вот я слышал, вот, разные блогеры, исследователи удивлялись, как вообще там Салават Юлаев, он и на гербе, он и памятник, вообще это же для воспитания такого национального самосознания, такая кувалда, да? И вот в этом видео я говорил, что рано или поздно снимут его. Снимут не для того, чтобы реставрировать и так далее, как заявляется, а для того, чтобы вот замести следы. То, что не получилось у их предшественников, не назвать мальчиков именем Салават, вообще не упоминать его и так далее, и так далее. Вот тогда они не смогли это сделать. Ружье, не выстрелившее тогда, должно сейчас выстрелить. Поэтому я не верю, что этот памятник будут возвращать. Ну, вот никак. Может быть, если даже его вернуть, вот этот наш эфир каким-то образом может подействовать на них. Скажут они, слушайте, ну, наш вот этот хитрый план, он же разоблачен, да, вот люди же понимают, для чего мы это делаем. Давай-ка от греха подальше, пусть он постоит, ну, годков так 30, потом снимем. Потом придет такое поколение, которое напрочь не будет отличать хоккейный клуб от этого Салавата Юлаева, да? Вот тогда снимем. Ну, не знаю. Поэтому я не верю, что его вернут. Ну, у меня тоже большие сомнения. Я вообще на 90 с лишним процентов уверен, что его не вернут обратно. А просто давай смоделируем ситуацию. Ну, не вернули. Проходит год, проходит 2. Как-то население схавает это все? Или будут какие-то там протесты или что-то такое? Ну, честно говоря, предсказать никак невозможно. То есть, вот мы можем сказать, нет, там никто не придет, никто не поднимется, да, но мы же знаем, как аналитики ошибались. Кстати говоря, по поводу Куштау, я в свое время, когда гуглил, значит, попался мне такой файл, ну, некий российский аналитик пишет, что да нет, что вы, Куштау, это не такая проблематика для башкир, то есть никто туда не придет, бла-бла-бла, но целое исследование, и в конце вот любого исследования бывает такой экстракт, да, выжимка. И таким образом, мол, протестный потенциал в Башкортостане очень низок. Башкиры такой добрый, миролюбивый народ. То есть Куштау это не такая для них проблема. Но это вот исследование. Ну, наверное, его коллеги долго смеялись над ним. Это было до событий на Куштау. Я думаю, вот эти баймакские события во всех аспектах, чертах тоже люди не прогнозировали. Мы не знаем, то есть вот как повлияет это на народ. Там сколько человек выйдет. Не удивлюсь, если там выйдет 75%, там будут пенсионерки, башкирки, да, и не башкирки тоже. Не удивлюсь. Может вот так повлиять. Ну а если все-таки решат не вернуть, тогда тут они включат разные свои говорящие головы. Да. Мусульман подключат, скажут, вот по исламу же памятник, это же вообще плохо, вы что, ребята? Ну, примерно в таком духе.
умолчав при этом, что про то же самое про Шаймуратова же вы не говорите, а вот про Салават Юлаев. Примерно вот так. Ну и вообще, Немножко в сторону, хоть да, говоря про памятник, но это все равно все про суверенитет. ну и вообще вот эти нападки на Салавата Юлаева последние годы, они же не случайны. То есть мы помним, был такой историк русский, живущий в Башкортостане, Орлов, он писал книгу «Пирамида Салавата», где он там полностью там говорил о том, что это разбойник там. И эта книга вышла, и она спокойно там продавалась в наших там магазинах книжных. Потом, мы помним, приезжал вот этот вот оккупант Владлен Татарский. Перед тем, как его отправили, да, в ад, он приезжал в Уфу и говорил о том, что я удивлен, что здесь стоит там памятник разбойнику там, Салавату Юлаеву. Вот, вместо того, чтобы поставить там памятник генералу Шеймуратову на это место там. Недавно тут какая-то туристка из Санкт-Петербурга приезжала, там написала пост, разошелся там сильно, и она там тоже возмущалась тем, вот стоит памятник разбойнику и так далее, якобы. Вот, но да, это вот результат того, что, если вот как бы мы перешли ко второму, да, части нашего вопроса, то есть что мы сегодня имеем? Мы сегодня имеем, получается, общество, которое задавлено. Мы сегодня имеем республику, которая не имеет никаких прав. Мы имеем сегодня руководство республики, которое полностью легло под Москву, выполняет все ее указы, и готово снимать своих. Ну, мы же все понимаем, что во главе республики стоят башкиры, как таковые, по национальности имеют. Киров, Адранов, Паев, Самат, Саматов, да, вот этот вот. Абдрахманов, точнее, да, Азамат Абдрахманов. То есть, ну, в основном башкиры, да, и они готовы там продавать свою национальность в Москве, готовы снимать своих национальных героев, там, делать все, чтобы о них забыли, развенчивать культы вот это башкирские, исторические. Вот это то, что мы сегодня имеем. Ты как считаешь? Ну, про них-то это вообще отдельная история. Это Кстати, вот сейчас Ишмурат Хазрят перебьют, перед тем, как вот продолжу. у нас Zoom иногда немножко прерывается. Да, Ишмурат Хазрят, вот прежде чем ты начнешь говорить, как бы, да, вот я еще дополню то, что и вот эти, кого я перечислил, они все, как бы, да, как я говорил, по национальности башкиры. Но и нам вот это вот часто ставят в упрек. Вот якобы, ну вот, что вы возмущаетесь, башкиры? Вот у вас же там во главе стоят свои же башкиры, они же сами довели вот это вот. Но этот трюк, он стар как мир, про вот этих инородцев, которые своих давят, уничтожают свои культуры, свои ресурсы и так далее, да. Про них мы испокон веков писали. Я не помню, по-моему, у тебя на канале там, помнишь, была история про рабов, которых вели на рынок, а потом часть из них заставили охранять. Да? Помнишь, ты, по-моему, писал? История такая, ну, то есть огромную толпу рабов ведут продавать. Да-да-да, я у себя на телеграм-канале писал. То ли англичане, то ли кто там, ну, так подумали и решили, а давайте мы, говорит, назначим некоторых из них этими сторожами. Дали им палки, по-моему, кнуты, что ли, дали, а потом довели до этого рынка и всех продали. Ну, примерно вот такая вот тема. Так что про психотип таких людей, он давно известно, писали давно, Ленин писал, про кавказских, так вот уничижительно называя инородцами, да, вот инородцев надо именно давить через своих же инородцев. И даже там прописаны разные эти методы, инструменты, дай им власть, там, возвысь одного над другим. И вообще, ну, это в древних же священных текстах и даже предсказано, что будут говорить такие люди, которым вообще не надо слово давать. То есть человек, который вот в этом народе самым низким является, они придут к власти. То есть это же именно предсказано, ну, про мусульманский народ. Интеллигенция, воспитанная врагами, считается самым худшим врагом народа. Но вот эти люди, да, именно
мне приходилось иногда встречаться, ну, в такую ситуацию попадаешь, когда где-то надо почитать намаз. Ну, смоделируем, ты, например, учишься в университете, тебе надо почитать намаз. Если ты подойдешь с этим вопросом к какому-нибудь там, вот именно русский интеллигента, про всяких общинников мы потом, может, пару слов скажем. Не вот это быдло, масса, да, на убой, а именно вот какой-нибудь преподаватель, именно русский профессор, ему объяснишь, тут люди говорили, даже и ключи давал, и намазлык дарил, понимаешь, да? А если кто-то там тебе хочет запретить именно про намаз, там до платка докопаться, это именно какой-нибудь наш, понимаешь, башкир. Ты же ему ничего не скажешь. Ты не можешь сказать, Инагай кафир, что ли? Ты, типа кафир, что ли? Он скажет, какой кафир, я такой же башкир, но типа БГУ это не место для намаза, ну что-нибудь такое. Так что просто ловко используют вот такой тип людей, чтобы давить башкир. Если бы русские были для такого многочисленного народа, как башкиры, сразу бы возникли вопросы, а что вы этот министра ставите там русским, там, декана и так далее, что у нас своих нет, что ли? Ну, вот так. То есть это метод, один из методов подавления народов порабощенных. Ну вот и тогда, если переходить к заключительной части, да, что нас ждет? То есть вот результат получается, по твоему мнению, да, мы равная нищей колония, правильно называть вещи своими именами. Игры как бы как таковой ничего не решает. Решает Москва через своих, скажем так, ставленников. Пусть даже они там где-то прописаны в документах как башкиры. Вот и что, как ты считаешь, что нас будет ждать, нашу республику, если эта власть у этого недогосударства сохранится, у этого режима? Если говорить про республику, то республику ждет укрупнение регионов. В этом, наверное, давно, ну, такие читающие люди не сомневаются. Если это произойдет, то тогда на многие моменты, которые раньше стеснялись сделать, развяжутся руки, а там уже, ну, все. Вот этот так называемый региональный компонент или какие-то, ну, национальные культурные потребности, они вообще не в тему, никаким образом не будут вписываться в какой-то регион. Ну, какая-то условно уфимская губерния, да, и там башкиры чего-то хотят. Ишь чего удумали, да? Вот. Культурную автономию дадут и все, да? Но я не знаю насчет культурной автономии. Если уже вот с официальных каналов, да, есть же вот этот идиот Толстой. Помнишь, он там его ролик разошелся? Что это татары татарами называются? Они русские. Зря, что ли, русские брали Казань. Примерно вот так. Если все будет идти к тому, что нас будут назвать русскими. Нет, вы русские, но только там, ну, я не знаю, башкироязычные сказать тоже язык не поворачивается, потому что и языка уже не останется к тому времени. То есть вы русские башкирского происхождения, вы русские татарского происхождения. Ну, примерно вот на это нацелено. Только дурак будет ну, не признавать этого, не принимать. Если кто-то будет возмущаться, ну, на улицу будут выходить, вот ты же видишь, для этого готовятся вот эти молодчики, русская община. Ну а для чего они еще готовятся? Мы же не в анекдоте живем, да, есть же анекдот такой, там муж какого-то детектива нанял, чтобы за женой следить. Детектив там идет, смотрит, там жена с каким-то мужчиной встречается, короче, и куда-то они уходят, в дом заходит, в отель. Говорит, а ты больше ничего не видел? Нет, ничего не видел. Вот это проклятая неопределенность, короче. Понимаешь? Вот тоже, видя то, как в каждом городе, где-то даже в Кабардино-Балкарии, в русских, говорю, в мусульманских регионах открываются филиалы этой русской общины, но только дурак не поймет, к чему идет. Идет вот именно к тому, что любой намек. Мы сегодня говорили про суверенитет.
любой намек на какую-то там национальную идентичность, любой намек на потребность именно культурную, не русскую, да, будет гаситься. Как умеют русские мужики это делать? Ну вот, община, русская община. Для этого все это готовится. Вот не то, что суверенитет, никакой автономии. А что делать? Вот какой бы ты дал бы рецепт, какие бы ты дал бы советы, как человек, который понимает все? Но, во-первых, вот именно я и ты в данный момент, мы-то свою работу выполняем. Мы же и не в том возрасте, да, и вообще не в том положении, что там какие-то эти, что ли, противодействия русской общины на улице. Мы объясняем людям. А если человеку проблему объяснили, да, он уже начнет действовать сам. У него же глаза откроются. Очень хорошо, что мы сейчас вот разговариваем о том, о сём. Немножко у людей уже, немножко заработает такой мыслительный процесс. И они уже начнут разговаривать друг с другом. Где-то там шептаться. Вот слушай, действительно же вот это. А помнишь, в детстве Шмурат с Русланом говорили, действительно же так было. Это важно на самом деле, я считаю. Это такая тонкая материя. Ну, надо нашим народам просыпаться, нашим народам, башкирам, татарам, другим, не русским. Надо просыпаться, понять вот эту угрозу, не действовать как бы зеркально. Где-то и зеркально тоже надо, да, согласен. Но быть готовыми, вспоминать, кто они. Я думаю, на сегодняшний день, если хотя бы мы одному башкиру там подарим книжку правильную, и он ее прочитает, это тоже... Я вот часто, кстати говоря, в беседах, да, с людьми говорю, вы читали Акрам Бейш, башкорт халкының азатлык күрәше? Да, такая зеленая книга. Вот. Выясняется, что многие не читали и не слышали даже. Кстати, ее перевели, эту книгу перевели на русский язык, потому что она была только раньше на башкирском языке. Если кто, скажем так, хотел бы ее прочитать, у меня на канале я еще раз сейчас выложу ссылку на электронный вариант этой книги на русском языке. Она прям синхронно переведена, одна страница на башкирском, и эта же страница на русском языке прям рядом. То есть очень удобно. И закреплю ее на канале. То есть можете прочитать. Есть такая возможность. То есть открыть глаза — это одно. Открываются глаза, многие как бы начинают понимать. Я кашлю немножко, да, то есть как бы поэтому извиняюсь перед зрителями. Вот. Но нужны конкретные какие-то четкие инструкции. Я считаю, я с тобой полностью согласен, что мы с тобой можем влиять только идеологически. Можем открывать глаза, объяснять что-то, а уже непосредственно действовать будут наши башкиры там, у себя на родине, и все это будет происходить. И как правильно говорят, что вот мы можем там мечтать о независимости Башкортостана, но, скорее всего, там все это будет происходить без нас. И все это будут приводить в действие люди, которые непосредственно там сейчас живут. Вот, но вот как один из примеров, вот, допустим, я очень часто об этом пишу на своем канале, что я бы один из таких примеров, как готовиться, да, и как противодействовать, вооружаться. Вот пусть это будет звучить радикально, но пока еще есть легальные способы того, чтобы можно было купить тайгу, допустим, да, охотничье ружье, там, взять охотничий билет, купить ружье и там многозарядное, пусть оно лишь стоит у тебя дома. По крайней мере, ты уже какая-то уверенность у тебя есть. Если есть возможность нелегально, я думаю, что это тоже надо использовать, если ты, скажем, там, знаешь ходы, выходы и не попадешься. Тоже пусть у тебя будет закопанный где-то там маузер, допустим, где-то в огороде. Это тоже какой-никакой, но, скажем так, какая-никакая защита. Но мы не знаем, что может произойти, как ты говоришь, все может произойти. Ликвидируют республику, начнутся этнические чистки со стороны русских, да, вот эти общины начнут этнические чистки.
Они как-никак, то есть у нас Башкортостан, все-таки башкиры, они сконцентрированы в Заурале в основном. Они это прекрасно понимают, что вот это вот очаг, вот это национальный очаг, где как бы башкиры будут постоянно возрождаться. Его нужно будет, скажем так, разбавлять этнически. Возможно, переселять начнут опять. Вполне я не удивлюсь, если дойдет до того, что людей начнут действительно опять депортировать целые народы. Ну вот пригонят туда 100 тысяч чекистов и скажут: так, вот 2 часа вам на сборы, собирайтесь, уезжайте. Да можно просто Курскую область. Да, Можно просто беженцев с Курска. вот. Или просто, да, будут заселять нашу, разбавлять этнически просто беженцами теми же самыми, там, еще откуда-то это будут возить. Все. То есть, как этому противостоять? Мы находимся в очень такое опасное время, и у нас, возможно, действительно появилось только вот сейчас такое уникальное, очень трагическое время, когда мы стоим вот на таком распутье, когда либо мы исчезнем как нация, либо мы сохранимся, но для этого нам нужно будет бороться, достаточно жестко бороться. Вот. Как один из способов, это, как я сказал, вооружаться. Второй как бы метод — это организовываться в какие-то группы. Не надо обязательно открыто, как русская община, потому что, естественно, что русской общине можно, то, конечно же, нельзя будет башкирской общине. Как только где-то объявится какая-то башкирская община, своим лидером, своими структурами, ее тут же признают экстремистской, ликвидируют, их посадят там, да, руководителей. Нужно, наверное, как-то подпольно, как-то вот на уровне там друг, одноклассник, сосед, как-то вот так объединяться. Вот как ты считаешь? Или это слишком радикально? Есть в этом мире вещи, события из Совета, да, которые, ну, просто само собой нужно понимать, принимать. Это само собой разумеется. Ну, насчет вооружаться, мы живем в такой стране, где, ну, как обычно, наш зум немножко нас. У нас в стране легальных способов вооружиться для самозащиты, ну, предостаточно, я бы сказал. Если кто-то этого не делает, живя в такое время, меня это, конечно, очень удивляет. А где гарантия? Вот, ребята, вы живете где-нибудь там на окраине какого-то села, а какой-то русской общине вздумалось, ну, прийти к вам с разборками. Я это же пример уже привожу часто. Кто-то сейчас, может, не верит. Так это пример, который мы на себе испытали, да? Мы это событие пережили, ну, близкий нам человек. Вот это так называемая, тогда она не русская община была, конечно, но их собратья по духу, так они приходили домой разбираться. Вот. Если такое возможно, а у вас дома ничего нет, ни, ну, даже легального ничего нет, то я не знаю, как вам еще объяснить. Если, вот представьте, да, выпившие люди там начинают ломиться к вам в дом, и уже там какого-нибудь вашего родного там метеля, родного брата где-нибудь во дворе, вы будете задавать себе вопрос: так, у меня там штучка одна лежит, там то ли законная, незаконная, я не помню, там разрешение продлил, я не продлил, короче, но это тупо. Кстати говоря, такой пример был, где-то в дом к мужику вломились, там 5 человек, по-моему, было. У него было, ну, там пятизарядка была законная. Он всех положил штапелями. И его оправдали, кстати говоря. Понимаете? Но этих примеров уже много. Вон этот Мансур Гнеев, я не знаю, ты отслеживал, не отслеживал. Но к нему тоже пришли разбираться вот эти, по-моему, из русской общины. То есть, если эта угроза уже есть, они не просто про там культуру, они не просто про русский язык там, и так далее, и так далее. Если они действуют, уже
у нас есть личный пример, недавний пример в Краснодаре, да, там к Мансуру Гниеву. Ну, я не знаю, ребята, вы что еще вам нужно, еще как вам нужно все это объяснять. Угроза есть, да, есть. Они это и не скрывают в своей риторике. Видите же, как они кричат. Вот это русская община. Но я про это сделал отдельное видео. Наверное, все смотрели. Один из таких просматриваемых. Кстати, вот тоже психология, да, этих людей. Там я сначала даже считал, сколько было комментариев, типа, езжай к себе домой, пишут люди. Ну, вот, это их психология. Для них мы люди, которые откуда-то приехали, и если я в Ютубе что-то говорю, значит, я такой некий таджик для них. Ну, вот, Не обижай. Шмурат Хадрят, получается, ну, сейчас вот уже заканчивается наше время. Если подвести итоги, то из того суверенитета, пусть Куцова, пусть какого-то там обрезанного, там, экономического, в сегодняшний момент у нас ничего не осталось. И мало того, впереди, если сохранится этот режим, нас ждет еще худшие времена, получается. И вообще страну очень сильно лихорадит. Во главе стоят неуправляемые, так, старческие старики, которые уже, ну, наверное, дошли до такого маразма, что творится сегодня в стране, для них это кажется нормальным. И ясно понятно, что когда у штурвала руля стоят вот такие вот копаты, то рано или поздно эта страна, этот корабль, он нарвется на риф. Да? Недавно вот кое-как этот корабль обошел риф Пригожина, вот, но таких Пригожиных, таких рифов, я думаю, что вполне впереди еще много. И чем дальше мы движемся, тем они будут чаще. Когда-нибудь какой-то риф расколет этот корабль. И вот тогда, скажем так, нам что надо будет делать нашей республике Башкортостан, нашему народу вот в этот момент, вот, понимая, что сейчас мы находимся в самом худшем, наверное, да, состоянии, которое у нас было когда-либо в истории. Впереди с этим режимом нас ждет только еще худшее, что может быть. Вот заключая как бы вот твои последние слова и Ну, наверное, для кого-то писанный, для кого-то не писанный алгоритм должен быть хотя бы в голове. Первый алгоритм это ну, сохранение того, что есть надолго. Также вот будет идти. Это плохо. Есть еще более худший вариант. Это такая кореизация страны и уйгуризация нас. Да? Вот этот вариант тоже возможен. А если такой, то нам как действовать? И третий, вот как ты сказал, Пригожин 2, ну уже с полным развалом. Ну тогда уже, ну да, получается на каких-то руинах с нуля мы будем строить новые государства. Ну, я единственное тут не согласен, что, наверное, самые худшие положения в истории были вещи, ну, моменты пострашнее, например, Зор-Аслык. Я думаю, тогда башкир и меньше, и физически, морально они были в более подавленном состоянии. Сегодня у нас есть умные парни, девушки, ну, кто-то имеет опыт в разных сферах. Поэтому при вот этом третьем варианте, в принципе, я думаю, мы сможем вырулить. Он-то меня не пугает, вариант, когда строить что-то надо будет. А вот эта кореизация, меня она больше пугает. Потому что, ну, что-то мне подсказывает, что она довольно вероятна. северокореизации надо добавлять, а то, в принципе, Южная Корея живет-то неплохо. Да. Это да. Вот. Поэтому, а так будущее, конечно, знает только Аллах, но в любом случае вот эти алгоритмы, если будет так, мы делаем, поступаем вот так, если вот так, эти алгоритмы, я думаю, они у умных людей где-то в прописанном прямо виде должны лежать. Хорошо, на этом тогда все, наверное, закончим. Проговорили мы с тобой час, Ишмурат Хадрят. Я думаю, что очень такая насыщенная.
беседа, посвященная вот дню так называемой республики. В конце я хочу добавить, что Комитет Башкирского национального движения за рубежом призывает по всему миру тех, кто находится в безопасности, не внутри России. Мы их не призываем, тех, кто находится внутри России. Мы призываем именно тех, кто находится за пределами Российской Федерации, кто находится в безопасности, в безопасной стране, потому что есть страны и небезопасные, то есть такие, как там, допустим, Туркменистан, там, да, Казахстан. Вот, если вы находитесь в безопасной стране, 11 октября выходите в этот день. Комитет Башкирского национального движения разработал плакаты. Они есть на канале в Телеграме, на канале этого комитета, нашего комитета. Плакаты, где будет написано, что день 11 октября, день республики, слово республики зачеркнуто, и дальше написано колонии Башкортостан. Тем самым мы сегодня констатируем такой факт, что на сегодняшний момент республики как таковой нету. Есть колония, правная, униженная, растоптанная колония, у которой расхищают все природные ресурсы, у которых там убирают людей и отправляют на войну, и сажают, убивают людей. Вот то, что мы сегодня имеем. Это колония. Надо называть вещи своими именами. Вот мы призываем людей выйти с такими плакатами и рассказать всему миру о том, что сегодня творится. То, как пример, да, это то, что у нас сегодня в республике наибольшее количество погибших на войне, официально подтвержденных больше 3000, неофициально там еще цифра может прибавиться. У нас наибольшее количество политических заключенных в сегодняшний момент. Их больше 80 человек, 90 там. Поэтому это еще раз говорит о том характере республики, стана, да, какая она сегодня. Это не республика, это колония. Вот мы призываем выйти. Там есть плакаты, кстати, с нашими политическими заключенными башкирскими. С ними тоже можете выйти и рассказать всему миру, кто сегодня сидит, с фамилиями, с фотографиями. Если есть такая возможность, поддержите. На этом все. Мурат Кадрят. Рахмат. Рахмат, Руслан. Яшәһен башкорт иле. Аминь. Слава Богу. О, Богу.